С вами я Маша и Маша Уфу. И сегодня мы будем играть в Тавераухел. Вы очень просили у меня Тавера но... но я просто так придумала, что вы будете мне написать, потому что у меня очень мало подписчиков. И спасибо, кто мне, кто на меня не подписался. У меня сегодня был день рождения. Я бы делала 100 подписчиков. но спасибо хотя бы за... Ну, я не знаю, сколько. спасибо хотя бы за это. Мне очень было классно. Это было лучше, кто на меня подписался. А пока что, давайте проходите. Вот тут упал. И, кстати, другая, другая часть. Если я упад, упадаю, упадаю, то меняю язык. Я также сам буду разговаривать по-украински типа, и русски. Сегодня я буду впервые говорить по-русски очень хорошо. Я не умею, конечно, но я умею такой язык, и мне ничего не сложно, но ради вас я могу все сделать. И даже снять видос и историю, как, как прошел в мой день рождения. Ну, сегодня он меня Короче, я так всегда, вы знаете, так всегда там тиктоки снимала, да? Вы знаете это. Вы на меня, вот, на девочку подписалась и сказала, что хочешь быть моей подругой. Но мне интересно, она хочет реально быть моей подругой. И она просто хочет, чтобы я, чтобы я была ее фейковой. Ну, скажите мне, пожалуйста, потому что я ничего на нее не понимаю. Потому что подойдите, посмотрите. Я поведение очень плохая, это будет просто история. Короче, и это уже будет настоящая история, и я упала. Так что меняю язык на укр. Теперь я разговариваю на украинском языке. Если вы не понимаете, то чуть... ну, то дело Потому что, если вы россиянами. Или... может ну, можете даже так подписаться, мне все равно, вы россияне или я, мне главное подписчик. Можете подписываться на меня сколько хотите. У меня главное добиться 200 подписчиков. Потому что я очень хочу. И, короче, я... Ой. Забыл я забыла, что я переходим в новый товар и по если я упала то это там уже не будет интересно короче если я сейчас упаду или умру ну сами понимаете, пофиг мне будет пофиг потому что я обожаю русский но больше я люблю укра укр. Я больше люблю Укр. Вот, я даже вам говорю, как по-украински буду. Я перевожу все. Я переводу все. Перевожу все. Я вам так, если вы не знаете украинский, тогда ничего. Мне главные подписчики сейчас прохожу. Я еще прохожу. Сейчас прохожу. Вот. Ой, блин. Я упала. Теперь я... И теперь я могу говорить по-русски. Короче, я говорю по-русски сейчас. И подхожу в новый товар. Тихо, тихо. Все, я зашла. Ну, мне кажется, что тут очень легко. Или не легко. Я тут просто случайно упала. Так не считается. Ой, я тут всегда падаю. Я не, не пройду, ребята. Или смогу. Да, я прошла. Я там тогда не могла. А уже... А тут... А как тут? тут... А, я поняла. А, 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 я помню. Почему они не могут пройти эту лихотню? Это же просто паркур самый э, самый легкий, ну не очень легкий, конечно. Я иногда падаю, но это не имеет никакого. Это, это невозможно, ребята, это пройти. Ладно, теперь, я говорю по-укр. И поставьте лайки, пожалуйста, потому что и подпишитесь на канал, хотя бы тут пейте этих 100 подписчиков. Вам что, не жалко вообще? Им вам что, жалко? Ну ладно, давайте уже по укр говорить. Я забыла про новый кадр. Так що я також зараз в новий табір. Тут англійчани, як там казати. Ну, типу, англійчани. Я не знаю, як ще на них говорити. Ну, я буду їх говорити. І англійські просто, і я не знаю, як їх говорити. Ну, пофиг. Тут уже все почти прошло. А мы еще тут томчимся. Но ну, я просто на все это зашла. Зашла. И тут тоже легко. Я кто -то не может встать. О, моя любимая. Ну, короче, ну, это, пожалуйста. Купим время. Давайте купим время. Или это это не хватит. Ой, лица нахват. Ну давай быстрейше. Наконец-то. Заработаю топовый тренд. Тихо. Вот. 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 Блин. Я упала, ну, блин. И видео уже закончилось. Так что... Я могу вас, с вами говорить по-русски и подписывайтесь на мой канал уже с Кончик. И с вами была Маша Угу и всем пока!